Уважаемые южноукраинцы, сложные погодные условия были на протяжении последних двух суток. Особенно пиковым был вчерашний день и предыдущая ночь. Надо отметить, что все службы обеспечения жизнедеятельности и города, и атомной электростанции сработали, можно сказать, с оценкой хорошо. Были отдельные Моменты, которые требовали дополнительного включения ресурсов уборочной техники. Мы разбирались по отдельным позициям. У нас попал человек в Бухском на дачах, он там проживает, преклонного возраста заболел. С первой попытки мы не смогли туда пробиться. Там вся техника наша застряла. Фельдшер оказал помощь, но все-таки пробились, и оказалось очень правильно, потому что у него был диагноз первый не подтвердился там. Более сложный диагноз, скажем, в другом направлении. Я думаю, что этим самым мы помогли спасти жизнь человеку. Продовольственное обеспечение у нас практически не нарушалось. Мы побывали у водителей, это 67 больших грузных автомобилей, которые э, нашли пристанище на наших автомобильных заправках, э, в охри авто э, Питание было нормально обеспечено. Э, ну, все условия для их временного пребывания. Э, хочу отметить еще несколько моментов, которые нас всегда беспокоят. Э, это ЖД вокзал и поставка хлеба в город. Но так сложилось, что наших мощностей по выпечке хлеба недостаточно. Если там 2-3 дня, то мы обходимся собственными ресурсами, старыми запасами. Но впредь будем стимулировать наших хлебопеков. Определенная автономия должна быть. В части ЖД вокзала мы очередной раз вчера, в предыдущие годы такая ситуация повторялась, в чем здесь суть проблемы? Со строительством города не был построен ЖД-вокзал нужного образца и требованиям к соответствующим пересечению колей железнодорожных. Эта проблема, она межведомственная и государственная, она сегодня не решена. Второй вопрос это наши перевозчики, которые вот малоуправляемые города. Вот они отказались вчера ехать на ЖД-вокзал. Мы вынужденно добавили свою технику, вычислили ночью уже территорию при на ЖД площадке. Работали у нас и заступник местного головы там в этих условиях Бацман Николай Владимирович и начальник управления НЭС Колесников Иван Констинович. Мы подняли наш бусик небольшой есть из нашего управления и перевезли в общей сложности порядка 80 человек, которые поездами прибывали. Если там первые какие-то заминки были, я хочу обратиться и к службам атомной электростанции. это зона вашей ответственности и там вашей мощной техникой, которой у нас нет, если есть возможность то впредь там немножко захватывать вот эту площадку железнодорожного вокзала, потому что это наши с вами люди туда прибывают. Потому что мы в среди ночи поднимали нашу технику, и так уставшие люди очищали там площадку. Тем не менее, мы выровняли и то такое тревожное место. Мы допустили ряд оплошностей в истории развития города. Одна из них мы передали автобусный парк, частные руки продали. У нас нет сегодня собственного автобусного парка подвижного состава и у нас нет здания с укрытием, где бы в такую непогоду парковался этот подвижный состав. А перевозчики, они люди своенравные. Вот хочу еду, не буду по битой дороге гонять свой транспорт, не повезу. Это проблема, нам надлежит вообще не ее решать. Хочу сказать, что введено керевництвом области вчера надзвичайный стан, он сегодня еще не отменен. Нам предстоит дорасчистить город, особенно придомовые территории, квартальные и автозаправочные, и другие площадки, как и медико-санитарная часть внутренней территории. По всем объектам штаб продолжает свою работу. Мы обеспечиваем дополнительное питание людей, потому что в основном это женщины, и им большое спасибо на придомовых территориях. Да и руководители у нас женщины тоже нужно сказать, что они должным образом отнеслись к выполнению своих обязанностей, невзирая на то, что у нас предельно недостаточный парк автотракторной техники, которая должна преодолевать вот такие стихийные явления. Более того, она еще и к тому же устаревшая, малокомплектная. Это задача, которую вот нам нужно в этом бюджетном году решать еще и зима впереди, и на летний период техника должна быть приспособлена, разные ситуации могут возникать. В общем, наш штаб продолжает свою работу. Еще одно направление. Большое сосредоточение количества снега, особенно на перекрестках, его нужно будет вывозить. Штаб в рабочем порядке будет решать и эту задачу, потому что не так много времени может прийти, когда снег начнет таять, и может быть бурное таяние, значит, мы можем попасть в подтопление. Вчера было проделано очень много работы, что коммунальными службами СКХ, что КПЖО. Значит, от коммунальной службы СКХ была задействована их и задействованы дополнительные техники, порядка 12 единиц и 40 человек личного состава. Что касается КПЖО, э, до 20 3.00 у них работало. 100 сотрудников, потом они отдыхали и э, с 6 утра поводили уже порядка 200 человек. Было у нас вчера отключение частично по селу Константиновка, трех улиц и получается музейной площади. Значит, в 10.45 э, отключение и Вадим вот да, было все восстановлено. Больше у нас отключений никаких не было, все, все было нормально. Это же самое было оповещение населения не выходить, но в 0 часов 15 минут 15 человек туда прибыло, отдыхало. И потом, начиная с 2 часов, до 6 утра было порядка 50 человек. Сейчас, на данный момент, уже было порядка 150 человек. У нас дежурит два моих матроса-спасателя и два человека с, э, с Державной службы на ситуации. Обстановка там нормальная. Люди понимающие, мы приготовили это же само чай, потому что в 4 утра прошла молодежь, прыгнули в воду, девушка же растерялась, поэтому мой спасатель чаем ее отогрел, потом они уже спокойно ушли домой. Двум часам ночи 20 числа ветер утихнет. Погода будет ясная, но с утиханием или успокоением ветра температура у нас резко понизится. Ожидается к субботу и воскресенье температура до минус 20. Это говорит о том, что снег становится плотным, он становится тяжелым и его будет тяжело убирать. Поэтому у нас есть вот это оптимальное время, которое сегодня, завтра, послезавтра, чтобы мы могли прочищать. И эти все у нас э, перекрестки, где у нас появились сугробы, с них нужно э, повывозить. У нас доставка персонала все нормально прошла, смена персонала. Дороги чистила, там 10 единиц, 10 тракторов по всем направлениям согласного распределения. Теперь работали еще потом, когда была напряженка на посту ГАИ, вы видели там, что творится. Вот. И на, на, на стене у нас там действительно там через каждые полчаса заметало, просто переметало дорогу. Поэтому там постоянно держали людей. понедельник, он не есть показательный. Конечно, вчера было 84 вызова обслуживала детская поликлиника, 56 вызовов обслужила взрослая поликлиника. 40 слов обслужила э, скорая помощь, ну, это намного ну, больше, но... Порога. Нет, э, 53% от порога. Значит, 6 зарегистрировано случаев э, гриппа, э, 1, вернее, 5 в работе в атомной станции, 1 человек командировочный. И за последний, ну, то есть по заболеваемости нет э, такого подъема высокого. С учетом того, что будет ожидается понижение температуры, это способствует тому, что заболеваемость не должна э, увеличиваться. И плюс то роль то, что спасибо, что школа и на карантине. Сегодня э, с ранку 160 человек с лопатами полностью подкидают снег с пробудинковых территорий, в ходе подъезды, снеги, камеры и пешеходные дорожки. розчищені дороги, частина першого мікрорайону переїхали в третій. Один трактор знаходиться зараз на ремонті, тому що до обіду другий виїде. Просила трактору В пообіцяли нам, що сьогодні, на протязі дня, як вони справляться з своєю ситуацією, а можливо, одну одиницю нам виділять на прибутникові території. Вважаємо жену ситуація. по преодолению вот возникшего стихийного явления с снежными заносами и всем, что вот с этим было связано, она контролируется. Если у кого какие будут предложения, как улучшить нашу работу, пожалуйста, обращайтесь. Телефон 2... 1547, это оперативный дежурный. Будут восприняты любые ваши предложения на улучшение работы такого периода. На сайте города буквально завтра, послезавтра начнет действовать очень важный раздел. Он называется ⁇ чутя гидности ⁇ Комплекс вот этих проблем и питаний местного значения, основы работы местного самоуправления, самое будет высветливаться в этом разделе ⁇ Видчутья гидности ⁇ Ласкаво просимо на офіційний сайт Южноукраїнська по всім його розділам і особливо по розділу відчуття гідності. З цієї нагоди ще раз хочу привітати городян з великим святом Водохреща. Хай Господнє благословення спуститься на нашу землю. Наша комісія завершує сьогодні свою роботу. До зустрічі.